его славная повесть. Братья, слушайте внимательно. Его славная повесть началась в Колыме, там, где юность и совесть задыхались в тюрьме. На странице этапов, выбиваясь из сил, Божий посланник Храпов свою жизнь заносил. Гнали грубо свободу в арестантский сарай, отправлялся на годы он в Хабаровский край, отдавал без смущения жизнь во имя Христа. Знал, что нет посвящения и любви без креста. Как по лезвию бритвы снова суд и конвой, и писались в молитве так глава за главой. Богу вечная слава, я твержу 100 крат, был из Божьего сплава несгибаемый брат. Сквозь этапы и раны сохранял завет, среди мрака и плана говорил: Бог есть свет. Вновь и вновь нависала осязаемая тьма, сталью острой писала по-живому потьма. Сам ГУЛАГ многоликий сотрясал все миры. Вот он, Павел Владыкин, арестант Бухары, вечных благ обладатель. Не чуждался он бед, и страдал наш писатель, пастырь, узник, поэт. Он в юдоле скитаний восходил до вершин, и в огне испытаний подвиг веры вершил. Утверждал малодушный, братья вел за собой, полагал свою душу, вновь идя под конвой. Ни свободы немного, суд этап Мангтышла, где героя земного ждал последний барак. Сердце рвалось на части, стражи смерти в дверях. В небе встретил он счастье, что терял в лагерях. С вещами Храпов выходи, кричит конвой привычно громко, что вещи скромная котомка, и вновь скитание впереди. Но он уже не может встать, его этап теперь на небо. Ему приносят пайку хлеба, но он ее не может взять, и рядом не было друзей. Одни враги, кругом неволя, а сердце наполнялось болью за братство, за родных детей. И 28 долгих лет конвоевой тюремные скитания, и лагеря не счесть названия, на руках стальной браслет. И так ушел он на этап в небесный край, где нет конвоя. И так ушел он на этап в небесный край, где нет конвоя, где царство правды и покоя, где каждый вольный, а не раб, орел, борец, певец скорбей, глашатай вечного рассвета и вера Божьего поэта, живой пример для наших дней. Там он с Господом рядом, ведь Небесный Отец дал ему как награду вечной жизни венец. Богу вечная слава, этот путь не забыть, несгибаемый брат наш, с ним вовеки цари. Богу вечная слава, был и в жу 100 крат, был из Божьего сплава несгибаемый брат. Сквозь этапы и раны сохранял завет, среди мрака и плана. Его славная повесть продолжается в нас. Будь верен Христа до конца.